что может из себя представлять двигатель по прошествии 200 тысяч километров, более 200 тысяч километров. Ни разу не ремонтировался, капитальным ремонтом. Что там можно показывать? А вы знаете, а я вот вам сегодня покажу. Покажу фотографии, которые я сделал буквально на днях. Вот, и сделал со своего двигателя, с двигателя с моей машины Pajero, Pajero 3. Значит, расскажу вкратце. Пришло время менять цепь на двигателе. Ну, двигатели так устроены Mitsubishi, что там, чтобы сделать замену цепи, приходится снимать все, включая и головку блока. Вот. Поэтому, когда я снял головку блока, я просто ее сфотографировал. Вы не поверите, я сам был удивлен. Просто 200 тысяч километров и вот такой вид. Посмотрите, пожалуйста. Но теперь вы видите, что это не реклама, это уже просто как констатация фактов. Я использую MPG Boost, это биокатализатор горения топлива, уже в течение полугода. И ни разу еще не было такого, чтобы я его не залил в двигатель. На головке цилиндров моего двигателя видны они как бы на видном месте. Поэтому говорить особо нечего. Смотрите, вникайте и делайте выводы. Делайте выводы правильно.